уверена, что ты сможешь обеспечить продолжение. Я люблю тебя. Я люблю тебя. О боже, это моя любовь! Это колеса скриптонит. Да. Все любят колеса, либо на них кататься. Как я его люблю, господи. Это один из моих самых любимых вообще музыкантов. Ну, а вот скажи теперь дуэт, Надя, какой больше тебе понравился, с Монатиком или со Скриптонитом? Спасибо, Лёх. Почему не убиваете? Почему не убиваете? Все эти песни мне давно похуй. Больше не твой, не заразу. Больше не твой, да заразу. Скриптонит, он с такой энергией.